приглашение, мы приглашаем. Да. Инесс, о, Инессочка, милая моя солнышко. Ну, мне сказали, я снимаю. Ну так это сама. Дань, постой тогда. Она уступила свое место первое, а выходит выступать последний, ребята. Извините. Я буду за нападающей там. Нет, еще Дань будет. Я немножко разбавлю музыкой, чтобы было много стихов. Хотела начать со стихов, но начну с песни. А я сижу, смотрю на нее, с ней общаюсь, хожу, с ней общаюсь, все. И у меня в голове, да. Бывает. Авторская песня будет «Майские аллеи», стихи, музыка моя. Инесс Мартын. Аллеи майские, потом переходу души житью испуг небытия. Порой шальную чувствую свободу, всем скрепом вопреки весною я. Порой шальную чувствую свободу, всем скрепом вопреки весною я. Деревья в тени чертят многомерность, на серых тропах грешницы мозгой. И мыслью, и поступками инертность преодолеть хочу под шум листвы. Вот кажется, из бурь нетрудных вырвусь, в конце тоннеля выдох совершу. Но настроение опять уходит в минус, печаль доверю лишь карандашу. А может, до весны мысли светлой яркой осталось уж не так-то много дней. Мечтания они придут подарком зеленых голенастых тополей. Мне зов весны, судьба и утешение, для всех она поэтов поэтесс. Есть родина стиха и песнопения, но как же от нее не ждать чудес. Аллеи майские, подобно переходу души житью и спут небытия. Порой шагну, чувствую свободу, всем скрепом вопреки весною я. Порой шальну, чувствую свободу, всем скрепом вопреки весною я. Моей подругой, я представляю здесь куст, литературное объединение у Короленко. Вот сегодня из него я и Марина Вечер. Вот, а Танечка Симакова, это тоже наша поэтесса, моя подруга, я на ее стихи сочинила песню. Называется «Песня весенняя». Смотреть в окно и думать ни о чем, рассвету зимнему бескрайней половиной. Пейзаж замыслен белым сумбучом, но есть надежда для небесно-синий. Пейзаж замыслен белым сумбучом, но есть надежда для небесно-синий. Да, есть надежда тихая, она будет, и тогда пейзаж исчезнет, и птичий щебет пронизал до дна наш спящий двор воскреснувшей песни. И птичий щебет пронизал до дна наш
блестящий двор воскресший песни. Перебирая сотни слов и строк, попасть хочу я в ту же птичью ноту, пока живу, и мой не вышел срок. Весну пусть источат дни и соты, пока живу, и мой не вышел срок. Весну пусть источат дни и соты. Музыка Елена Бурфинкель, слова Юлии Вересенниковой. Оставайся поводом для стихов. Оставайся поводом для стихов, оставайся ангелом на снегу. Я могу подняться до облаков, до тебя дотронуться не могу. Я могу подняться до облаков, до тебя дотронуться не могу. Как причастие раздаешь себя, оставайся целым, не ходи к врагу. Я боюсь до слез потерять себя, но держать на привязи не могу. Я боюсь до слез потерять себя, но держать на привязи не могу. Да и ты велел мне не горевать, не сходить с дистанции на бегу. Я могу не есть, я могу не спать, может, и не видеть себя смогу. Оставайся там, далеко, вдали, оставайся, сделай, как я люблю. У меня в стихах, у меня внутри, оставайся, можно я говорю. У меня в стихах, у меня внутри, оставайся, можно я говорю. Браво! Если можно, я немножко почитаю, есть еще время. У меня рот не соблюдаешь. На первой песне у Виталия чесались пальцы, он очень хотел тебе подыграть. У него прямо... Хорошо. В следующий раз подыграет. Ну, шуточное такое стихотворение, немножко разбавлю лирику о себе. Я буду красивую весь любом. Кто в спину кидает толстуха, среди юрких худышек пусть ищет любовь. Улыбка от уха до уха. Когда рассекаю всем центнером взвесь, от слова «туман», а не «взвесить», московского воздуха слышу с небес. Ты супермонархиня в пьесе, что жизнью зовется. Весомость не трать на тех, кто вовек не оценит. Талант твой душу кончай горевать, а лишнее жизнь и отменит. Ну и все-таки в 7 вечера «Баллада о гитаре». Тут вот прозвучала песня на стихи Татьяны Симаковой, там в конце будет к ней обращение. Дело в том, что я учу ее играть на гитаре, уже научила практически всему, что умею сама. «Баллада о гитаре». Испанская гитара, мой божок, твой голос не потерпит фальши. Для сердца музыка, сквозной ожог. Шагну стихом чуть дальше, дальше. Как в юности я мучила себя, учителей хороших не хватало. Приемов, лажолета теребя, не струны, а себя перебирала. И этот вот московский перебор, дворовая арпеджио, отличниц, мне стали и как свадебный убор, и ритм души к огню привычный. Осталось на 7 аккордах факт, но столько песен сыграно и спето, и юный офицер, и старый фат не избежали магии куплета. Я повторяюсь, но такой повтор — рефрен судьбы. А нынче вот подругу, ах, по несчастью, странный приговор, учу подтягивать струну под пругу. Быть может, с ней дуэтом мы когда-нибудь забацаем со сцены. Испаночка, сияй, моя звезда,
Энессе Танечка идет на смену. Ну вот стихотворение о творчестве просто, о творчестве. Тем голосом кричи, что дал Господь, от прочих мнений нужно ли зависеть. Прислушаться к ним учит в страхе плоть, но дух поэта должен быть как витязь, отважен, благороден, одинок. Иначе не создать ничто для Бога. К нему твой путь лежит сквозь толщу строк, опасная, но верная дорога. Быть может, и незычен голос твой, все ж на ухо Всевышнему прошепчешь. Страдаешь, перейди на плач, на вой, но выложись, чтоб сбыться в каждой вещи. И последнее стихотворение «Слушая Брамса» называется, оно тоже о творчестве. Как трудно донести, не расплескав суть творчества, поэту, музыканту. Единожды от замысла отстав, ты делаешься чужд его таланту. И образов, и нервы не постичь. Вот ты и задремал тихонько в кресле. Он ждал похвал, надеялся на спич. Для вдохновения вершин воскреснув от всех сует земных, стремился ввысь. А ты не оценил, не понял даже. Но звуки песни к небу вознеслись и стали частью Божьего пейзажа. Спасибо.